Привет! Сегодня я буду снимать мой летсплей, но не профессиональный, на Flappy Bird. Так, ты чё, куда засунул клип Wi-Fi? Полетели! Get ready! Я буду так летать, пока не побью свой рекорд. Ну, блин, реклама. Как быстро все кончилось. Так, мне надо побить рекорд 39. Надеюсь, зарядки хватит. Создатель этой игры удалил ее с App Store, потому что она вызывала зависимость. Как хорошо, что я успела ее скачать. Как быстро все кончилось, честно. Фоновый звук мешает. Если я сейчас проиграю, я попробую закрытыми глазами. Теперь закрытыми глазами. Так, надо нажать. Куда-то он зашел. Как это выйти, блин? Что сделал? Ну ладно, теперь зайдем. Пока. Я хоть через одну проскочила? Нет. Ну, куда-то зашел вообще. Ну, давайте. Ну. Экстремальный Бёрд будет сейчас. Нет, сейчас будем локтями. Не получилось. Ты дурацкий Флэппи, ты совсем не Флэппи. Ну почти, почти. Почти. Видимо, сегодня не получится. Экстрим? Давайте сейчас экстрим Флэппи. Уи! Что-то я разучилась играть. Внезапно Ольга снова услышала странный пугающий звук. И шепот. На нее накатил приступ страха такой силы, что ей захотелось бежать из Я, наверное, никогда не побью этот рекорд. Флэппи, ты вообще жирной жопой поднимай. Уи! Ладно, я не могу. Пока.